Ага, сейчас Софийка, сегодня уже 31 декабря, у Софийки начинаются подарочки, сидит, ждет, смотрит мультик пока. Хорошо, что я пошел с тобой, дед. Один бы ты не дал. А еще знакомые с целый пакет. Чебурашка. Чебурашка. Много всего у теперь нас есть. Теперь смотри. Дина уже хватает. Смотри. Софийка, смотри. Опа. Вот тебе настоящая чебурашка, да. С мультика. Дина, нельзя. Ой, какой красивый. О, Бубух, вот чебурашка тебе. Че? Ну тебе чебурашку он подарил. Да, только вот. Тёп-тёп, ходи, смотри. Ага, ну-ка. Тёп-тёп. Прикольный такой, большой. Да. Ага. Все, чебурашка. Все, теперь у тебя чебурашка есть. Вот своя чебурашка есть. Но. Это называется, Софийка, Новый год. Да. Сегодня еще будут подарочки, да. Ага. Тебе нельзя. Дина, скажи. А Дина тоже любит эти игрушки мягкие. Лапки, вот, смотри, лапки есть. Топ-топ. Ножки, ручки. Ножки, ручки. Да, пузика, пузика. Да, живот. Да, глазки. Ай, говорит, давай я тебя обниму. Давай. Ой, я обниму, я тебя. Ой, я обниму. Ага. Прикольная, но. Вот сегодня у нас 31 декабря. Сегодня у нас немножко метет. На улице прохладно. Софийка у нас засопливила, приболела. Я сейчас расширю немножко вот так. Сидим, смотрим в окошко. Только сели. Вот здесь не холодно, тепло, не дует. Лечимся. Там на улицу не выйдем. Дома сидим, да? Приболели. Вот там у нас салат уже готовы. Осталось, что там, пельмени вчера мама с папой налепили. Холодец сварили, так что потом вечером будем сидеть. Да. Там еще один подарочек Софийке. О, да. Под елочку положим маленькую. Да. Сейчас скоро Ваня должен приехать. Да. Угу. Папа. Ну-ка, как тебе куколка? Понравилась? Да. Да. Еще такой один небольшой подарочек, да? Одеваешь, да, куколку? Это? Давай чуть поиграй, потом пойдем носик тебе чистить. Не, Софийка, это же кофточка. Это вот сюда надо. Вот так. Вот. Штанишки теперь одевай. Очки одевай. Вот. Ой, какая. Прикольная. Да. Мы только проснулись. Софийка открывает шторки. Тетя нам подарила вот такую пижаму. Ну-ка, Софийка, покажи свою пижамку на Новый год. Теперь Софийка в нем спит. Ей прям нравится эта пижамка. Ты хочешь? В окошко хочешь посмотреть? Быстрый тортик. Готовые коржики. Плохо промазала, оказывается. Сейчас такая проблема, Софийку, чтобы на улицу вывести на прогулку, это так тяжело. Надо ее так уговаривать. Не хочет и все зимой. Видимо, что надо одевать этот комбез, вот это все и неудобно. Днем сейчас ветра нету, ну небольшой. И тепло, на градуснике, не знаю, +5. Нам надо хоть выйти погулять, потому что вот у нас сегодня 10 января.
А до этого вот 2 дня были морозы. Мы сидели дома. Вот. Еще у нас Софийка как-то непонятно, я вообще не пойму. Может у нее там 2-3 дня быть хороший аппетит, она прям все кушает. Потом бывает у нее нету аппетита. Вчера, например, вообще ничего не кушала, ни кашу, ни рис с рыбой я делала, ничего не хотела кушать, только кушала банан, яблоко, такие перекусики, короче. А до этого дня 3 прям у нее аппетит был такой хороший. И суп кушала, и второе кушала, и кашку кушала. С чем это связано, даже не пойму. Может из-за десен, может там у нее еще какие-то зубы идут. Так вот, Софийка уже там с бабушкой, с дедушкой гуляет на улице. И я сейчас тоже одеваюсь и иду к ним. Где ложина идет у нас? Капает. Ветерок есть, но с крыши все капает. Здесь все. Опа. Опа. Все тает. Динозавры вообще конченые были. Хладнокровные ублюдки. Люди могут справиться. Сомнительно, но окей. Ваше предложение. Теперь смотри, Софийка, давай ложить помидорки. Помидорки давай ложи. Чтобы мы могли Или надо было сперва эти положить. Сосиски. Ну давай сперва помидорки. Раскладывай. Или давай ты сосиски раскладывай, а я это, помидорки буду ложить. Вот это ложи. Вот эти раскладывай. На пиццу. Внеочередной аудит. Если зло на земле перевесит, то рассмотрим вашу концепцию. Пицца. Соответственно, выбор компании будет увеличен. Угу. Что-то мало помидор, надо еще порезать. Угу. Или хватит? Или порезать еще одну. Сейчас все будет зависеть от каждого человека и от каждого его решения. Можно, Париж? Ваня приехал. Вот такая вот у нас машина грязная, потому что все тает. Тут у нас деревня еще чисто, а говорит, там на трассе в городе вообще грязно. На улице тепло, Дина сидит. Мы собираемся поехать в Тобольск на выходные. Посмотрим, может, в игровую куда-нибудь сходим. Мы решили сейчас покушать и решили, ручки помыть. Зашли в туалет. Туалет до 4 лет. Вот такой маленький унитаз. И раковина как раз для Софийки. И зеркало снизу. Прикольно так. Я Софийку переодела. Хорошо, хоть с собой футболку взяла. Чувствую, что жарковато ей. И тут вот есть такое место, здесь кинетический песок. Смотрела, дети играли, тут все занято было. Сейчас что-то смотрим, мы уже покушали. И сейчас что-то смотрю, что здесь уже свободно стало. Угу. Получается, здесь приехали мои двоюродные сестры тоже с детьми. И вот все играют, дети между собой бегают, и мы с ними вместе.
В общем, все, мы поехали в деревню, отдохнули. Софийка побегала, встретились с двоюродными сестрами. С сестрами в игровой не получилось так прям пообщаться, больше бегали за детьми. И что было у нас? После игровой ночь у нас прошла не очень. Мы пришли домой, я Софийку искупала, покушали. И в 9 часов она уснула. И через каждый час, наверное, просыпалась. И потом, не знаю, в 12 или в час она уже все полностью проснулась и чихала. Чихает. Я взяла ей нос, промыла, забрызгала, все. И потом ей сделали еще молочка. И потом она вот уснула, наверное, где-то через час. И сегодня пишу одной сестре, спрашиваю, как. Она говорит, тоже чихал. Вот, мальчик, у них сын. Потом пишу другой сестре, у нее дочка, они на старшем, месяца на 4. Вот, я говорю, как у вас? Она говорит, тоже чихала. Вот, что старшая чихала, школьница, что вот младшая, говорит, чихала. Вот, так что вот после игровой что-то подцепили. Ну, вроде как вот в течение дня все пока нормально. Главное бы нам не заболеть. Посмотрим дальше. Я поэтому не люблю эти игровые, потому что там, ну, не все мамы ответственные, которые до конца детей долечат и потом ведут в игровые. Там видела я одного мальчика, у него вообще сопли текли и кашлял. И второй ребенок тоже кашлял. Вот. Вирусов там хватает. В общем, у меня, получается, Ваня уехал в Тюмень сегодня. Софийка спит. Я хочу сейчас сходить в деревенский магазин, посмотреть, есть ли у них кефир или ряженка, что-то такое. Хочу постряпать манник. Что-то давно не делала. Сама хочу. И Софийка тоже, надеюсь, вечером покушает со сметанкой, с чаем. Софийка проснулась. Кушает йогурт. Тут еще творог, может, сейчас покушает. А я хочу попить чай с баранками. И, наверное, сейчас варенье, сметану возьму, что-нибудь такое. Пока Софийка спала, сходила в магазин, а у нее обед. У нее какой-то обед с 4 до 6 или с 5 до 6, ну что-то такое. Сейчас время 6 вечера. Вот сейчас, может быть, откроет. Мы тут с Софийкой уже начали делать. Получается, все по стакану. Стакан манки, стакан молочки. В деревне только у нас был снежок. И где-то полстакана у нас сахара получилось. И пару яиц. Разрыхлитель и щепотку соли. И все это смешать и в духовку. Так, сейчас, Софийка, что еще будем? Сейчас яйца разобьем. И разрыхлитель соли не забыть. И все смешаем. Что-то я вспомнила, что там по рецепту что-то писали. Масло растопленное, сливочное масло добавить. Вот немножко добавила. И все, и в формочку. И в духовку, не знаю, надо посмотреть, насколько там. По-моему, на 180 градусов, минут 40, плюс-минус. Она должна еще чуть настояться, манка, минут 15. Пусть пока настоится. Мы с тобой сейчас форму, наверное, чуть смажем маслом. Забыла заснять. Вот такой вот манник получился. Вкусный. Мы уже вот поели все, что осталось. Вот время у нас уже 12 час ночи. Софийка у нас поспала, по-моему, с 4 до полшестого, что ли. Поэтому она спать не хочет. Мы тут собираем конструктор. Вот я тут ей как основу сделала, она теперь по нему делает. Строит дом. А ты сюда потом, Софийка, не сможешь поставить. Ну ладно, пусть так будет. Ой, сейчас упадет. Вот. Что тут сама делает, строит. Там у тебя окошечко, да? Окошко. Да. Угу. А ты смотри.
Дуду. Дуду, а то. А, это дедушка тебя так научил делать, да? Деду. Дидю. Так, что, давай вот сюда. Там уже собрала вот сюда. Вот так. Может, еще часик поиграем, пойдем потом укладываться. Да. Доми. Доми. Угу. Сегодня еще Софийка немножко почихала. Носик ей побрызгала. Вроде перестала. Я сама сегодня тоже чихала. Вот, наверное, это с игровой все-таки связано. Пи. Мгм. Пи. Пи. Что это? Пицца? Да. Пи- Апу. А, в игровой. Это она на своем языке. Пиццу заказывали. Мячики там играли в игровой. Ну, Софийке понравилось. Папа. Папа, да, тебя повез. Папа тебя повез, да? Папа свозил тебя в игровую и уехал дальше делать ремонт. Мама. М? Мама. Мама. Ты строишь домик для кря-кря? Да. А, ну хорошо. О, ему как раз будет. Слушай, как раз ему тут будет. Мы тут уже и как ферму строили для животных. Мама. Вот так надо еще сделать, да? Стенку надо сделать. Ну давай будем делать. Вот тут как раз вот отсюда. Угу, вот так. Ну что, в итоге мы уже тут эти кубики играли, раскидали все. И что у нас? Ночной жор. Время уже 12. Я говорю, Софийке, пошли спать. Она говорит, не хочу, а я уже хочу кушать. Сделала вот такие бутерброды, просто хлеб с маслом и с сыром. Вот Софийка сыр кушает, а хлеб, наверное, не будет. Поэтому сейчас еще сыр нарежу. Это вот она манник вот так вот поела, не доела. Так что сейчас мы будем пить чай с бутербродами. Надеюсь, что скоро пойдем. Сыр еще будешь, да? Сейчас сыр тебе сделаю. Сейчас Софийка начала смотреть «Машу и медведь». Вот смотрит 2 серии, вот что с барашком связано и с ежиками. Прям просит постоянно. Вот, смотрим. Пьем чай. Софийка поела чуть сыр. Чуть-чуть чая выпила. Ну, она до этого молока попила, поэтому, наверное, сейчас чая мало выпит. Смотрит. Ну, вроде уже так. Скоро, надеюсь, пойдем спать. Ну что, у нас следующий день. Вчера Софийка уснула в 1:00 ночи. И мы сегодня с ней проспали до 11. Вот сейчас у нас время 1:00. Мы где-то в 12 только позавтракали. И вот сейчас стоит, играет. Рисует мелком. Я ей сейчас хочу расчесать волосы. Такие резиночки покупала ей в Магнит Косметиксе. Ну и убираю волосы, чтобы на глазки не лезли, все такое. Хотя и мы челочку уже и подстригали. На улице сегодня так солнечно. Вроде как тепло, ветра нету. Я говорю Софийке, пойдем гулять. Она что-то не хочет выходить. Может, пойдешь тёп-тёп на улицу? Нет. Вот. Раз что она не хочет, думаю, сейчас буду готовить суп. Дина тут сидит с нами, смотрит в окно. Да. Все, не будешь больше рисовать? Давай тебе этот, да, вытирай. Давай я тебе волосы приберу, расчешу. Скажи привет. Скажи привет. Ой, это ты так вытирала, да? Сейчас помоем ручки. Помоем сейчас ручки. Вот. Теперь вот у Софийки такая шкатулочка. Не знаю, из-под крема, что ли, или из-под чего. Да, и тут вот у нее теперь вот эти заколочки всякие разные. Крабики. И браслетики ее.
Вот. Сейчас, Софийка, будем делать тебе прическу. Да. Угу. Матера. Вот она начала одевать браслеты, раньше не одевала. Да. Сейчас одевает. Мама. Где-то еще же у тебя был один, вот. Так что можно тебе покупать всякие такие штучки. Они в Магнит Косметиксе продаются, детские. Мама. Такие всякие браслеты. Всякие штучки. Матера. Это мое. Матера. Ну все, повернись. Ну вот так вот прибрала и все. Такие вот хвостики. Да, и здесь челочка у нее вот такая вот еще отрастает. Нет, тут. Это. Короче, она сама переоделась. Одела трусики, шортики. Один носочек одела, второй что-то не может одеть. Молодец, молодец. Ты сама, все сама уже одевается, переодевается. Дё, молодец. Софийка не спит. Я надеюсь, что она у нас спать не будет. Время уже 6 часов вечера. Мы приготовили суп куриный, приготовили вот такие котлетки с куриной грудки. Вот, спагетти. Уже пообедали. Я сижу, пью кофе. Софийка пьет водичку. И клянчит у меня конфетки. Я говорю, пополам, пополам. Софийка уснула в 8 часов, так что хоть бы не проснулась сейчас через несколько часов и что выспалась. Поэтому я сейчас тоже пришла, все, умываюсь и буду ложиться, если усну, конечно. Но я что-то пока спать не хочу. Попробую полежу, потому что я не знаю, как она будет эту ночь спать. Спасибо всем за просмотры. Увидимся с вами в новом видео. Всем пока-пока.